Дадим слово команде соперника, чтобы хорошо знакомы с их Чем отличался этот матч от встречи встреч у в этом сезоне? Как-то по-особенному готовились и вот к этой встрече и были уверены в своих силах? Ну, мы всегда уверены в своих силах матч, который против мы уверенно достаточно взяли, но мы знали, что в Одессе это всегда особенно, особенно игры, тут поддержка болельщиков и свой зал, это очень большой фактор, я думаю, такая же поддержка только у Николаева, наверное, в этом году. И поэтому мы настраивались, конечно, очень серьезно на этот матч. Я думаю, что нам много удалось. С моментами были, конечно, некоторые провалы, которые, я надеюсь, мы исправим по ходу сезона. А так, хороший игра, хороший матч, хороший победа. Есть ли вопросы? Как тебе игралось в Одессе? Всегда это просто думаю, когда ты приезжаешь в свой родной город. Вот. Ну, я рад, что ко мне здесь хорошо относятся. Надеюсь, здесь закончить карьеру, то есть последние свои сезоны ты Ну, будем надеяться, что ты заканчиваешь карьеру, пока не собираешься. Вот, желаю тебе удачи в следующих матчах. Спасибо.